Покровська міська рада разом з комітетом сім'ї молоді та спорту активно підтримують спортивний розвиток покровчан. Можновладці завжди радіють перемогам діючих спортсменів та підтримують у тяжку хвилину ветеранів спорту. Так нещодавно у Покровську вшанували пам'ять чемпіона Європи з пауерліфтингу Віктора Глущенко, який пішов з життя минулого року. Люди, віддавши всю життя спорту, являючися ветеранами, я вважаю, що вони є мостом молодому поколінню, являється прикладом. для своего стремления, любви к своему ви, к своему виду спорта и э, все инициативы, которые мы будем еще нарабатывать, помощь э, семьям ветеранов и самим ветеранам, это у нас будет продумана большая программа. Мы над этим работаем. Я считаю, что э, ветераны является нашей гордостью, историей нашими корнями. То есть мы всецело должны поддерживать сл слышать их проблемы ну, и решать по мере наших возможностей. У спортивному залі зі штангами і гантелями так проводив вільний час Віктор Глущенко. Не дивлячись на досить похилий вік, спортсмен тренувався по кілька годин на день. На змаганнях в Іллічівську чоловікові не було рівних серед учасників. З чемпіонату Європи пауерліфтер Віктор Глущенко привіз дві золоті медалі, і це далеко не всі досягнення, розповідають про спортсмена, рідні та друзі. Віктор Григоріч посвятив всю життя спорту і дітям. Він половину своєї життя був на тренерській роботі. Потім пішов в шахту, а потім опять. Знову... После шахты рассчитался и опять посвятил себя спорту и тренерской работе. До 75 лет он, считайте, что занимался спортом. Ну, последние годы выступал по ветеранам и занимал все призовые места. С Виктором Григорьевичем мы познакомились где-то в 79-80 годах. Вот он в то время тренировался, и я с ним вместе на стадионе «Металлург». Значит, у нас сначала на стадионе занимали тяжелой атлетикой. Занимались мы на втором этаже этого здания. Вот это оно уже сейчас обновленное, красивое. Тогда еще было обычное здание спортивное. Виктор Егорович участвовал сам и, конечно, всегда и нас привлекал Участию в соревнованиях, он был спокойный человек, тихий, никогда не выпирался, никогда не хвастался своими достижениями, но всегда подсказывал нам, как нужно себя вести, как правильно делать то или иное упражнение. Я помню хорошо, как он приходил, но ну, делал жим лежа, это когда ложишься на спину и штангу жмешь от груди. Вот, так он, помнишь, Юра, еще с обеих Цеплял, сторон цепи нацеплял, с одной стороны и с другой стороны, что когда штанга к груди приближается, цепи ложатся на пол, вот, и как бы вес легче становится штаной. Но когда ее поднимаешь, уже добавляется вес цепи, и тогда тяжелая. Ну вот, готовился к соревнованиям, это уже вот, ветераном он был. Пользувався я вважаю, що авторитетом сред коллег своїх ну, по віку рівних, тих, які мало були, дівчинки, парні, вот, і совсем серед дітей. Всі його любили, уважали. Ще за життя Віктор Глущенко казав, що він себе не примушує. У нього завжди є бажання йти на тренування, піднімати тренувальні ваги на рахунку спортсмена. Чотири світові рекорди перемоги в міжнародних турнірах. наверное, вот это спокойствие, стабильность, это очень важный момент. Не нервничал, не переживал никогда так, ну, зрительно не переживал. Вот это какая-то именно уверенность, типа, что он достигнет каких-то целей. Несмотря на то, что уже последние годы здоровья было, так уже пошатало. А вот и буквально месяца два-три до смерти он еще сходил, все равно занимался, стабильно довольно-таки занимался. Вот это очень серьезно заводило и остальных людей, да, тут люди здоровые, и месяца два походят, им там себя жалко становится, он молодец. Тянулся до последнего.